Дорогие друзья, вот моя новая работа, камин угловой. Немножко в развернутом виде, потому что комната маленькая, чтобы был обзор у него. Вот сами убедитесь, как все выглядит, как все собирается. Такая у нас дверка. Аккуратненько вот так открывается, закрывается, все работает. Внутри все жаростойкий, на глине специально жаростойкая. Здесь вот поддувальная, вот сама дверца поддувальная. Вот так все у нас выглядит. Здесь полочка. Сам по себе он вот такой у нас получается. Все ровненько, чистенько, аккуратненько. Вот так у нас все выглядит. Потом он будет ее отделывать плиточкой красиво. Но это когда будет ремонт уже здесь вестись. Здесь вот провода у нас будут, подсветка под верхнюю полку, под нижнюю полку. У нас провода идут. Будет подсветочка. Ну, вот так все у нас выглядит.